Такие столбики хотят свалить экскаватором. Срежут арматуру. Еще два. Сейчас телефон отдам, поснимают. Сейчас вот увидите, валит. Как будто сколько писать, это не будет подать. Дальше отойдите. Давай, давай. Вперед, там машины, не пропускай никого. Где Ковалев? Говорит, приварено наверху. Что? Валим еще два. Лягушки я уже свалил. Так вот, чем больше шкаф, тем громче падает. Всем пока.